Садика продакшн студио. Когда меня ты пожалеешь, боюсь себя я не услышу. Так громко дождь стучит по крыше. Блин, как-то... А чего ты? Чего ты? Веселая песня. Не веселая. Раз. Ну, понимаешь, эта песня сразу не похожа на все, что ты до этого пел, понимаешь? И в тот же момент это мужская песня, да? Хотя, говорю, Пугачёва я тоже пел. Но вначале я спел Кузьмин. Сейчас давай проверим тональность. Спой сейчас вот как я. Когда меня... Открыто. Я открыл. Вводи микрофон, да? Давай. Так, еще раз. Когда меня... Ты позовешь. Когда меня ты позовешь. Дальше фраза. Боюсь тебя я не услышу. Давай. Боюсь тебя я не услышу. Дальше вот, достаешь нормально. Сейчас самая высокая нота будет. Как будто дождь стучит. Так громко дождь. Так громко дождь стучит по крыше. По крышам, да? Крыша. Ага, давай. Так громко дождь стучит. Давай. Так громко дождь стучит по крыше. Все тот же забивала дождь. Твой дождь. А может не твой дождь, а вот так. Твой дождь. Все. Смотри. В твоих глазах. Вот что. Сергей Безруков сразу такой. Такие да, нотки. Да. В твоих глазах печать греха. Видишь, микрофон да. Я держу. О, как она нас разделяет. Попробуй. В твоих глазах печать греха. Молодец, только давай подачу. Вот так брешь. Аж вот так вот. О, как она нас разделяет. Да. И скорби ты не разделяешь. Любовь, как старая труха. Попробуем, давай, поехали. Очень круто, да? В твоих глазах печать греха.